потому что скоро, кажется, я умру. Мария живет по соседству. Мы с ней друзья детства. С малых лет вместе. Она призналась в любви. И я тоже понял, что люблю. Но мы не делали ничего, что обычно делают влюбленные. Мы даже не целовались. Мария, здорова ли ты? И помнишь ли ты меня? Тогда ты мне призналась и сказала, что любишь меня. И я был очень счастлив. Мария, Мария, я хочу вернуться к тебе. Я не хочу умирать. Хочу вернуться к тебе. Жди меня. Твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я Вот письмо от Эйденфилда. Нет! Эйден!